Ебанешь его. Пиздец, ну ты еб... На нахуй. Блядь. No. Ой-ой-ой-ой-ой. Эй! Вот это мы попали. Чекали, колесо большое. Ну, в колесо воткнулся, ничего не сделал. То, что там непонятно, куда одеваться. Не знаю. А у него еще крылья пометны. Holy shit! What happened? Есть, но не сейчас. Оплатите, но не сейчас. Ну, в смысле, возьмите, вам... Ух ты! Ой, мамочки. идиот! Ой, мы сейчас попадем, ну-ка. Не-не-не-не. Капец! Охренеть! Стрелись. Это
сохранить свое доброе имя и тем самым там как бы уйти из большого там ряда. Might go ask you for my phone. Yeah. Show me what it is. Whoa! Oh, crap. Catch it, catch it, catch it. I got it, I got it. I got it, I got it. To tell you that Louisiana is the land of good cooking? Partly because we bring in spices from all around the world and blend them into amazing flavors. Well, honey... Что делаете-то? that they are able to wreak such havoc in such small numbers. Been sitting around Hereford reminiscing about the solitary joy. Блядь, пидорас ебаный, чё ты, блядь, останавливаешься-то, ёб твою мать, а?